игрушку, электронный стабилизатор. Он трехосевой, стабилизирует видео по горизонтали, вертикали. В общем, когда идешь с ним, то картинка получается плавная. Вот здесь мы находимся сейчас. Все понятно. Корней. Чуковский? Корней, говорю, много у деревьев. Корней Чуковский? Вот здесь вот трет. Заблудились? Как раз. Вот мы не единственные велосипедисты в этом лесу. Да, вот нам как раз бы туда пойти. А лес не обязательно. В общем, подъезжаем уже почти к дому. Самый основной путь, который лежал через болото, миновали. Ну и, собственно, осталось впереди. Без потерь. Миновали, да, без потерь. Только ноги грязные и мокрые. Там, кстати, тебя, может быть, не особо слышно. В общем, дальше нормальная дорога начинается. Зимой, конечно, в связи с тем, что у меня чуть-чуть сломался руль, вот эта часть. Поэтому, когда я ехал с горы, я нажимал только на этот тормоз передний. Собственно, что и привело к падению.